Жития святых, свидетели Димитрия Ростовска го, месец Юлий, девятий ден. В той же ден жития и святых отца нашего Теодора, епископа Едеска го, и прочих пред Нем их угодников Божиих. От Василия епископа Амасийского го писано е, велико имене и чети и положено е, с деже собрано е. В ограда Едесе бе муж именем Симеон, име и подружи Марио оба благочестиви и боящи се Бога и ходящи в заповеди Господник безпорочно, и творящи и и многи, бях оба богати. Ти родиша дъщер едино, а понеже мужеска пола родители бъйте желаху, то го ради претекахо к церквам Божиим, с пощеними мольбами, просящи от Бога такова го дара да бъй им родити сина. Наставши же святей четиридесятнице и приспевши перво и велика го поста суботе, Вон же памет св. великомученика Теодора Тиру на церков празнуват и прия. Придош оба в церков святих апостол на утреннее пение с приношениями. И бъйсти му маки воздремавшим се един муж до особи видение си цевое. Зряхо стояща в церкви св. апостола Павла, со св. великомучеником Теодором Тироном и глагола св. великомученико святому апостолу оказуя перстом на Симеона и Марию. Си, О Чиниче Господен, молиться тепле, просяште плода мужеска. Исходатесь твою от Бога просимо и ими, да творимо им от них к церквам приношениям и милостейням и му двоздая. Изряжи си Апостол полагати им на руце младенца мужеска пола глаголя. Се сына. Великому Великомученик же рече Буди имя ему теодор, в истину дар Божий будет сие. Поведение то ми по, по съвършение утре него пения, сказаше друг друго видено е, и удивляхо се, ако едино обоим видение бяше. И вельми благодарише Бога, ако приемше извещение о зачатие и съйна, и радующе се в дом возвратише ся. Заченше же матер, соблюдаше себе во многом воздържание, ако носяща е в себе и муща го бъйте сосуд света го духа. И се времени, роди се им съйн, и нарекоше име ему Теодор. Яко ученик и ако же великомученик, нарече в видение. И крещением света им просветиша. Растушто житетищо, и в лето отруческа е приходящо, отдаше Его родители в научение грамотей, и обреташе се неудобен к научению, косен паметю, нескоро навайка и изказуема им ему. Сия же бъйст по Божие осмотрение, да не от човек, но от благодати Господни даст си Ему премудрост. И бъйст отрок част от родители и от учители оскорбляема И от сверстников укоряемый. И по неком времени не прида ему мысль, еже просить от Бога Вразумления, иначе часто к церкви притекати и молиться прилежно. Единой же Божественным вдохновением наставляемой в день недельни пред Святою Литургией в церковь и волтар вшед, скрый себе под святым престолом, не же того видевшего. И пришед архиерей на час увершать святую службу. В то время отрок Теодору под святою трапезою усну, И спа даже до конца литургии, в том сне боисти му сетевое видение. Зря некое готру, как сверстна себелете, же питаше го сото медвеним и пастерский же задаяше ему в руки и благословляше его. По видение Том Теодор от сна и зыде из-под престола. Архиерей же, и же с ним в ултаре Быше, узревшие Гоудивиши вопрошаху. Кое я ради вины тамо? он же сказа я у себе и каково ему бе видение. При страшен же бы архиерей, аби причте отрука клиру своему, чтеца его поставив. И от тогда быстре Теодор байстроумен и книжен, не токму сверстнее себе, но и старее превосходя разумом. Еще же и к духовной премудрости и внешнему новичу любумудрию, бебу тогда в се славен философ и учитель именем Мсуфронии. Тому му обо себе вдаде в учение и не в времени вся учение върши. Бъивши же ему лет на отрождение, представи се к Богу родители го Симеон. Та же по един лете и Мария матери го ко Господу отиде. Теодор же имение много я, я же по родителих усташе се раздадени и част токмо некои отделив сестре своей, сопреженно и уже бъивши и мужо та роди Василия, и же архиерейска господови се сана в Оамасийстем гради, и бъист списател жития сего преподобна го Теодора. По смерти родители блаженни Теодор пойде в Иерусалим, 20 име и от рождение лето, и поклонив се гробо Господню и вся свята и обшет места, в Лавру преподобна го Сава и прииде, и же в то време управляема Беавою во и прием ангелски образ обучаше себе в постнических подвигах и прохождаше вся труда и в послушаниях, неленостно работа и във всех монастирских службах 12 лет. Та же омоли настоятели да повелите му особи в безмолви и пребивати в учелнической келии. И прием постъйною келио безмолствуваше, работа е Богу. Пища же его бе мало круг хлеба по захождение и солнца, и вода в меру, и то не по вся дни. Иногда буд два дни или три пребиваше без пищи, многожды в пустыню Йорданскую йо исходя, Многие дни в нея умедливаше, алча и жежда, и моля се в дни и в нощи, аки безплотен, и пак и в келио свою възвръщаше ся, и при 24 лета таково е в постнических подвизях проходя житие. Слышав же о изрядно миночествувание Его с родния му юноша, именем Михаил, прийде и зедеса к' нему, хотя подражати добродетели го. Он же того приеми и постриг, имееше го себе ученика, Спосника и сподвижника. Навичи же Михаил плести кошницы и блюдца, иное сусудце зело изрядно, я же повеление мучителя, во святый град Иерусалим и продаяше в земли мою цену приношаше к отцу своему Теодору, той же отсылаши он ее в Лавру авве, да не туне от утубители пишту приемлют. В та времена страны палестинские и фенические уже не под державою царей греческих, но под рукою Сырацинскую бяху, Божиим за грехи людския попущением, и персидсти и цари обладах от теми. Християне же дающе им многие дани, живот свой и веро изкуповахо. Утешаше же Господ верния люди своя, творя знамени и чудеса у света го гроба, Ими заграждаху же заграждахо се скверния гарян хулители Христових уста и мнози старейшини их издалеча во Иерусалим, еже и же, видите, гроб Христов прихождахо и воздаваху християнскому патриарху почест – и прочим святителям, і отраде, і людям дворяху. В то время Адрамелех, цар персидський, з женою своєю Сеідою, подвікся се із Вавилона в Єрусалім прийде видіти гроб Христов і чудеса дею щеся. Беже Адрамелех, муж Кроток, не хотів бідити християн, кроме емлемих даней, оверіше словеси і токмо разглагольствувавшися у іскусними в книгах, вопроси опроси ответи творя по своему персидскому умствуванію. И же Ему во святом граде бывшу, блаженний Михаил ученик и сродник преподобного Теодора, повеление Мего приеде во святый град продаяти рукоделие Свое, и виташе в гостинице преподобно Гусаве и в граде. И первый шед поклонися гробу Христову и святой Глаготи, та же торг с рукуделиями зайде. И сред его скупец иде и царицей, и, видев добре суделание икошницей и краснои сплетенные блюдца, Удивися таковому призрядному рукоделю и рече к нему, гряди вслед мене юноша, и за вся твоя сосуда и добрую цену приимиши. Михаил же последувашему яко Агнец не злобивый, до дверей храмый новие Египтяни. Шед же к царице возвести, яко яку сусуды зіло благолепний продает Монах Некий, и обеи царица монаха с сусудами пред себе ввести повеле. Шечу же блаженному Михаилу пред я, Уязви се скверна е жена помислом нечистим на юного монаха. Бе бо той воистинно лицем красен, возрастом благолепен, браду уже наченшою израста и имеяй, тонок и блед от велика го пощения. От внешнего го же красна го взора и го являше се добродетельние добродетелнието го души благолепие. Изрящи на него царица с прилежанием, разпаляше се к нему любовио и нача в его, го, кто ест и откудо. Он же отвеща глаголя. Монах е му боги из лаври и света Гусавой, и глагола к нему царица. Вижду тя, о юноше, бледа и суха, и милосердствую от тебе, и хощу ти добро е сотворити, а ще раби си чий, свобождо тя, а ще пленени си, избавлю тя, а ще недугойши, изцелю тя, а ще нищи си, обогащу тя. Целомудрени же Михаил слъйше в прелесния словеса я, познато я лукава е помишление – И воздвиг серце свои к Богу и внутренние учиса к Нему возвест, по мулисе вомегла Голя. О владыку человеколюбче, любчи, плененних, и не си надежду, Пророка Твоего Даниила у Туст Львових избавивай, избави мене в час сей от лютия львици и сия, хоть я душу мою и свисти вуаду живо. Та же к царице рече: Пленен би иногда мирскими сладострастии, но владейка мой Христос Бог избави ми благодати Своею. Раб бих греху, но Господь мой, зрак раба нася прием, свободи Той обрет ме больна и немощи моя взем, Сувершенно здрава ми постави. Нищ бих и у Бог, но при сын и Съйн Божий ме не ради обнищав неизречено обогати мя, и ничим же не не лишаю ни твоих требую. Ибо свое име и богатство и здравие и свобождение – И всеми благими милостию Спаса Моего изобилую. Жена же безстудней любейними рече к Нему. О юноше, аж ти мне друг, многих благ наследішися и мнози облажати, и многим господин будеши». Святей же Михайлу твишта, аз владику моего Христа, возлюбивши, гуми и предавшего душу свою за мя люблю, и любите желаю ненаситну. други же имею небесни ангелски чины и всех святих ангелски на земли поживших лики, их же доброта и благолепие несказанно е. Такова губо благоутробно го владей, кои такова е любезния други имея, твой друг никога даже хощу бъйти, нест мне части с тобою. Си да же царица нача грозно к нему глагола ти. ще не сотвориш и воли му я, то многие муки наложу на тя и раздроблю рана ми тело твое. Отвеща монах. Аз волю Господа Моего творити чтуся, а Твои воли повинути се никако же изволяю. А ще же муки и казни на тело Моему, вечною сладост души Моя я изходата и ствойши. же известно, яко ни кии ми желищени ме к желанию Твоему, неже же мука ми острешиши. Рече царица, о, каянне, коли благ лишаеше ся, че ради не изпълняеши хотение Мой го, и дали не съм красна, и е дали не съм любезни и похотения достойна. Отвеща монах преподобни. Не то, неси не си красна, но и зело злообразна и смрадна и мерзка, не любви, но ненавидение достойна. Тогда нечестива е царица велики, изпълнивши се ярости, повеле лумудрен на гоинука на земли разтежен на палица ми бити немилостивно, и мучивши е го надолзе долзе посла веригами связана к царю, написавши сице скверни се и монах дързну уничижити ме безчестни милувани, а ще се го оставиш и бъйти жива, то мене мертво и ти будеше. Цар же писание я прочет, соизволи тоя прошенио. Не хотяше бо опечалите оною, обаче перве е восхоте сам видите монаха и повелето го привести пред себе. Приведен бъй в преподобни и пред лице царево, не восхоте поклоните се ему, и ако же обича ест персом, кланите се пред царем и пред вельможами, настояше непреклонен, душевно и доблест и неповиновение к сопротивни ми влея мужествено. Цар же яростна и милчеса и на него зря, рече с гневом. О, горделиви и монаше, что имаше отвещати от дързнутом твоем деле? Но мню, яко безответен е си. Отвеща страстотерпец. Подобае царю три добродетели паче и на их иметие. Страх Божий, правосудие и милостивно е долготерпение к согрешающим. Цар же такова е словеса и го окрути си от ярости и преста от гнева, и от верик разреши повелев, нача кротко попрошатия го. Откудо ест? Он же рече, родом ми съм из Едеса, не же монах Лавра и света го Савай. Ек даже въпроси го царь о написано и на него вине, глагола света притча притче повествуема е с на Мнесия. Некто по случаю нападе на змия, глаголима го Василиска, и же самим взором чоловеки убивает. Хотел бы от того обежати, улучи на льва, обаче изволение ще ему без соседство со львом, неже со ядовитим змием Василиском, уче са и убивающим. Разумев же цар притче силу и неповинна го бъйти познав, возлюбие го ово красоте ради, ово же благоразумие ради, и восхоте го от християнския вери отвратити и к своему персидскому привести зловерию. Имееше же в себе некоя го жидовина законоучителя в словесех много глаголива. Тога поспешника себе приим, нача глаголът и кину Аз милосердствую от тебе и щъжду юност твою, види разум твой. Совещаю же тебе и повелеваю и молю. Отступи от жестока го христова учения и християнски отвержи се вери и приложи се к' моему персидскому служению и будеш им мне в чину с сына, и више всех моих князей и владейк поставлю, и всем благим моим сотворю ти Господина. Преподобни же Михаил, очи к небеси возвети из глубина и сердечния воздухнув, рече, «Не буди мне, о Христе, царю, отступите от тебе Бога мой го, аз ще муки». Кодра Мелехо же рече, «Аз, о царю, рабия съм отца и сына и света го духа, единаго нераздельна го божества. Сие изповедаю, и не отступлю от такова го но я съм и буду в нем присно. Рече к нему цар, «Что угодно ли тебе ест сим темнообразним облечено бъйти чином, в нем женение си?» Отвеща святей, «Аз сею иноческо и и лучше украшаю се паче тебе, носящо одеяние царская». Глагола цар, «Добре вем книги нашия, а ваше християнско е писание е же Евангелием нарицаете прочтох и негде же обретох такова заповеди, еже же бъй се брака и мяс. Отвеща святъй. На две части раздели се житие в християнех, на монашеское и на простое. Просте му во е с джените си и меса ясти, и не с греха в том, а ще токмо прочие заповеди Христове и сохранят недвижимо. Нам же отрекшим се мира и девствуват и обещавшим ся, не достоит приобщати си брако. Рече бо учител, Павел Апостол, не ожениви се печеци о Господних, како угодити Господеви, а ожени ви се печеци о мирских, како угодити жене. И паки, женяй се добре творит, не женяй се лучше творит. Мо и единому Господу нашему Иисусу Христу угодити хотяще, лучшим потем шествуват и избрахом, е жити безбрачно. Не едим же и мяс, не ради како вы е скверни, но воздержание ради. Нест бо царство Божие брашно и питие глаголет Павел, но правда и мир и прочие добрые дела, яко же и пощение со святейнею. Глагола царь. Прелести вас, Павел. Отвеща святей. Не прелести, но от прелести изведе и настави как огнити в, в благая, их же око не виде, и ухо не слъйше, и на сердце человеку не взидоше, я же оготова го Бог любещи ми го. Аще поистин не хощеше о, царю, уведати прелестника и предтечо антихристова. Той ест Мухамед ваш, и же с род сарацински, и даже и до персид прелисти яд злоба и своя я излияв. Жидовин же, царю, предстоя к Святому Михайло, рече. Павел ваш не жедовин ли бяше? Отвеща святъй. А ще и жедовин бе, но Господ не проповеда в повеление о празни сен ветха го закона, благодат же истинно и облаговести, о ней же пророци в ветхом законе прорекоша. Глагола же Как от тъй от Павла научил си е си и гоже не видели си, но че от мене е не и видише, и слъйшеше от уст моих слове само я. Глагола Михаил. А ще начнеш учити тако, яко же и он, то послушай от я. А ще же противно е учение воводиши, бегу от тебе, аки от змия. Рече Бо Павел а ще кто вам благовестит, паче еже благовестихом, благовестихум, а на тема да будет. Глагола цар. Почто ви отрицаете се пророка Мухамеда? Не Бога ли проповеда с ръцейном, равленом и персом? Не сокруши ли идолов и научи доброму му житию? Отвеща света А ще кто изведет кого из темница и в другой мрачно и й го затворит, кое оно му благодеяние сотворит? Не обольсти ли го из тма и в отму введе Таку сотвори вам Мухаммед ваш. Мы же знаем единственный, нелесни бити к истинному свету путь, веру Глаголю правою, воца и сина и святаго Духа, единого в трих лицах Бога. Глагола царь. Разумен и словесен, Боити мниши но два единого победят всяко. У святий. Не сте два но три, и от единого побеждения будите силою Христовою. Вопроси царь, два к тебе беседуем. а аз и жидовин. Как обо двоих тремя нарицаеше? Кто в нас трети? Отвеща святей. Посреде дву вас стоит невидимо учител ваш дьявол. Цар жаще изпълняше се гнева, обаче воздържаше се от ярости, и надея се словеса и удолети война Христова. И рече к нему. Остави многоглаголание твои и покорив се мне и сповежд Мухамеда пророка и апостола Божия, и будеше мне в чине сына, и многих благ насладише Глагола святые. Исповедуеш ли ти, О Царю, Бога и Божие Слово? Отвища царь, ей, исповедую. Глагола святи к жидовину. Свидетельствуешь ли як у Словом Господнім небеса отвердиши ся и духом го вся сила их? Отвища жидовин. «Ей, тако у есть. Исполнене жид Духа Свята Го Христов исповедни глагола К Ним. Севай и сами послушествуете истине, а ще и не веруете, и ако же подобаят. Аз же живих никако же послушаю, но рекох уже, и пак и глаголю, яко Мухамед нест пророк, ни не апостол, но листец и лож, и предтеча антихристов. Тъй же, ожи жидовине, вещ известно, яко Христос уже в мир прииде тленим рождеством от пречистия девъй, и к тому рождества е го по плоти не чай. А е го же тъй чаеши, той будет скверни антихрист и ме и всю вселенною смутити, пред ним же предиде да уже пред тече его Мухамед прелесни. Такова е святому му глаголюшто, предстоящи перси и сръцини яряхо се на него, а иже же от предстоящи християне, ти и радующе се духом глаголахо в себе. Одоле нах благодати у Христовою. Цар же на жидовина разгнева все рече, «Суете възхотех помощника и ни единия бо помощи от тебе обретох. И изгнато го от лица свой го рек. Аз един монах одолею и обръщуе го к себе. А святей Михаил изпълни все радости рече. Все един силою Христа мой го побежден бежа с студом, а два е ще суть, но вскоре и си побеждени будут. Мой бо поборник е с неприборими и непобедими. Посем рече царк с растотерпцо. Едино от двоих предлежит тьому наше. или покорите се мне и бъйте нашия вери, или ГОРЬКОЮ смертью сладкия сия лишите се жизни. Глава святъй Едино от триех сотвори ми от царю, МОЛЮТЯ, тя, или пусти ме к старцу моему, или ко Христу моему отсли ме каковою смертью, или буди християнин и с нами имей общение. Не търпя же цар дързновение да го, изпълни се ярости и повеля угле огнено е много и на земли положивше, поставите на том мученика боса и ногами. И стояше страстотерпец на горящи мугли и неподвижимо, никим же държимай. Терпя мужествено жени огнено е любве ради Христовой и поя и Давидовой. Дълго же ему так стоявшо, повеле свестия го с углия и дати чашо смертни отравай. Южеон он им – Прочте первые символ святите веры, сиест в единого Бога, до конца, та же кресним знаменем уградився, и спи яд смертний, и пребысь не вредим. Удивися же зело зелой повеле привести единого от злодея в смерти достойных, и же яд тому дати. Як да злодеї спи чашу, аби с восклицанием испусти душу и розпадеся все тело його, а святей Михаил цел и здрав прибываши. Тогда си там обаивши християни християне вели радости, изпълнивши се, единими уста и прославляхо Бога. Сарацини же многим студом посрамише и вменяюще то бъйти поругание вери и своя яво пияхо к царю, да или монахато го убият, или вся християна и велит погубити. Цар же угодно е творя родо сръцинскому, повеле мученика и извече вне града, мече му се щиглаво І зведен більш страстотерпець на смерть, многому народу християнському і східцинському понем же чувити кончиною його. Пришед же на место усечення стак востоку, очи же й руце на небо воздвиг, помолися глаголя. Владику вседержителю вишній, безначальний, пресносушній, всія твари судетелю, царю царствуючих і Господи господствуючих. Благодарю тебе, яко сподобил мене зі скончати подвиг, і ныне молюся твоїй благості. Да не косниця мене рука дьяволя, и да не нисторгнить ми в погибельную глубину, но святими ангели Твоими душу Мою приими в покойні в виде обители. Тебе, Бога Господи, возлюбихи, Тебе пою, и величаю, Отца и Сына, и Святаго Духа, Едино Божество и Царство, яку Твоя есть слава в Овеки. Амин. Тако помолив Се, и мир верним дав, преклони под меч главу Свою и усечен боевском скончася. Християнски же люди в селах славу Богу, укрепивши му своего. И пришедшие че иноца обитающи в гостинице света Госава и яже в Иерусалиме, хотяхо взяти мучениково тело и отнести в Лавру. И же бяхо в Иерусалиме верни, ти и сопротивляхо се иноком глаголюще. Зде страдаше, зде и положен да будет, на святыню и благословение людям верним. А инуций глаголаху супротивно, яку єсть есть воспитание и преподобного Отца нашего Савы, и не подобает инде погребсти его точию в Лавре. Много же между ими прекусловие убившую, дойде их та пря даже до царя и суди царь взятия Мунахум Телумученикову, унижаби вземше в гостиницу принесоша. В той же день откровенно быть преподобному теоду режу святом Михаили пришед в церковь, поведав вибрать Глаголя. Днес брат Михаил мученически подвиг в ограде соверши. Я би Авва посла братио принести мученика в Лавру честно. Ти ижеше, че не го от до нощио, с не ради да никакво вой е от тех сотвори безчестие. Показа же Господ чудо над мощми Ба свой го. Столп бо огнен и с небесе сушед предъедяше не му мучениково тело, и вся при нем грядущи осия ваше Еще же и от граждан, им же случи се в ту нощ без сна бъйти, мнози видеше той столб клаври грядущ и страну ту си И же преподобни Теодор в сретени мученико, реки слез чащи, ово от жалости, ово же от радости. Плакаше бояко по ученике и сродники своем, радуваше се же, яко любезния го служител мученическа говенца сподоби ся також да в лаврски и со всею братиею и заиде со свещами и кадили, пение мученическа со слезами поюще и внесоша в церковь. Бе лавре боляй брат, именем Георгий, и же три лета в разслаблени лежаше. К нему же преподобный Михаил часто прихождаше посещение ради. Той разслаблен и яжу у Михаиле, Моляше братио к церкви текущо, да и не го несут в церков, и ако да видят мученика, любима го своего брата но никто же тогда радяше от том разслабленом, всяк бо себе течаше. Прослези се обо больна от многие жалости и рече. О, Михаиле, брате, а ще обрела си благодать пред Богом и получила си дързновение ко Христу, помени и мене друга Твой го, и изпроси разслаблено мне силу, яко да пришед виждо тя и дам ти о Господе целувание. Той му внезапно внезапо ощути в себе силу, Иже одре подвигнути се мужаше, той воста от удра здрав и прииде в церков, и припать к мучениково тело блубойзашие со многими слезами глаголя. Воистину, брате мой любезні, велику е Христу дразновение да имаше. Воистину, совършенно любов мне му показали си, и жив бо сущи, много мне недостойному послужилися, и ку Христу отшед нечаянно и е здравие внеза дарували си мне. Певше же брати обичния по гребенио пения, положише мученика в гробници святых отец прежде пострадавших. Тако соверши се святей преподобно Михаил месеца Юлия в 29-и ден и являше се потом часто преподобному теодору в нощних видениях мученически му деяния венце украшен и неизречен ни и светом, глаголющ к нему. Не скорби не отче, Получих бо милост от Христа Бога моего, от Него же и Тебе оготова се воздаяние, учение ради Твоего, им же ми поучили си. Дозде о святом мученице Михаиле. Обратим се же пак и на повествование жития преподобного Теодора. Вся на пользу строи, Господь, не восхоте боле под спудом постейна го пребивание скривати такова светилника Теодора блаженна го, и же можаше образом добродетелного своего жития множишим на пользу бъйти, и ако свет миро светити. Постави бого на свещнице висока го архиерейска сана образом. Некое лета во святую великою четиридесятницу прииде во Иерусалим святейший патриарх Антиохийски, ово поклонение ради живоприемному Христово гробу, ово женеки ради потреб церковних. И бывшим двум патриархом в купе, Антиохийскому и Иерусалимскому, и многиму тобуих Епархии епископом собраним, при доше из Edessa града чесne и духовного и мирска го чина мужие, просящи епископа граду своему, понеже епископ епископих преставися, и быст в заискании, кто бы был достоин го сана и Престола. Святейший же Патриарх Иерусалимский, Божиим Духом наставлен, воспомину блаженного Теодора и рече, не единогу мне быть и таковой ангелом подобное житье мушта, и к правлению церковных дел могуще быть удобна и искусственно, как уже дивников молчалницах Теодора, инока, лавра и на Калаврей свята Госавой. И свидетельствуваху Палестинские Отцы, яко истина есть, славно Бобящие по всей Палестине житие Теодорово. И возрадува се вес Субор, я бие Патриарх пославший призвавши го, и епископа нарекоше го, а ще отрицающа се со многими слезами и обичния степени църковния ему пройти, и освещение и рейско е прияти повелеша. Возрадуваше се же и едести и мужи о избранном епископе, ово слъйшеще житие го богоугодно е, ово живедуще, и ако их града е струждение. И приспевши великому четвертку тайния Христови вечери, служише оба патриарха и множество епископов с ними – И преподобного Теодора в епископа. Во время же го бейст чудо дивно всем изримуе, голубь бел паче снега, паряшьте в Высоте Церковную сниде над главу поставляемого епископа. И видевше то Патриарсии и же с ними епископи и священницей, удивлявхуся и славяхо Бога и Глаголыша, воистину мужи и достоинсть святительства. По совершенно же освещение бысть преподобний Теодор яко ако Ангел Божий, лицем светло сияющ, вес Богоносен, убильнішую Духа Свята Го благодать прияти Сподоби Во Восвятую же Великую Субботу, також да и в пресветливоскресение Христова праздник со обоими патриархами служаше купно. В понедельник же светлый пойдет Лавров целувати святые Отци, и бойстим радости плач многие. Радувах усяко братих их сподобие свидетельского гусана, Плаках уже, як лишаючи отца так увагу. Плакаше же много и Теодор святий, оставляя любезною дружину свою и отчелническую келью и вожделенную ему безмолвие, и цілував всех со слезами во святий град возвратись, та же по томеной недели мулящими десину и е, же не медли боли, я се пути к Едесу. Беже с ними Василий списал жить его, и же и сестре племянник ему по плоти. Бяше. И даже достигоши реки Ефрата, и сташе на брези, хотя и ты бнуштевати, и поставивши куштии своя, преподобне сэтуя, як у лишисе святого града и святе и давидскую рече слово. На реках Вавилонских там и плакахом, внегда поминути нам Сиона. То рек прослезися и умесли бежати. Разумевши же, той е деси не поставишь стражи, да не как улышать пастире свойго. И тую нощ бейст преподобному Божественное некуи явление глаголіšte, е. не подобайте Тебе да до си рабу сираболинивому, талант от Господа данний в землі скрившему. но подобен буди Рабу пят талант приємшему, и десет приобретшему, и над десятию градов област получившему. не отрицай се убу носити на тя ига Христова. Поведение Том святи Теодор рече: Воля Господня да будет. и иде си десена и отложи в бегства намерение и сетувание. Ек даже се коедесу Едесо и зайде вес град в сретения нова Горхиерея и прияше го правоверни и с неизреченною и радостио. Возрадува се же духом и святей Теодор, виде в здание соборния ведесе се церкве, величество же и красоту по всему подобно и и Воскресение Христова церкви, малим токмо нечием не сравняюще И мир всем дав, Припаде к честной рации святых мученик Гурия Самоне Явива и ми ублия слезами. Итак усвятитель Христов приял престол свой, царствовавшую в то время в грецих Михаилу с материю Теодорою, и пасяше добре Богом врученную паство словом и делом, пажитью богодухновенных учений питая, образом же добродетельного жития на путь спасения наставляя. А понеже видевшие эресиву граде, том множенное, ови и Бонесториева, ови и Жесевирова, и ние Евтихиева, друзи и Манихеова, мудрование държако ся, то ради вельми печалуваше и многие подемляше труда боря се с ними, яки со зверми. И бяше святитель Христов правоверним радование, зловерним же оскорбление. Правих бодогматов държащи се веселяко се обогомудром пастири учители своем, еретическа е же умствующи и сетоваху, И на злая по учах усия ковна Негово воздвижуще. он же пребываше адамант тверд, никими же напастми побеждаемый, а яко же печалу ваши о грешницях, уставляющих закон Божий и православные учение презирающих, сице радувашеся си о добродетелних и в благочестии утвержденных мужех, и любяше часто беседувати особь дружески с ними. В одни тыя близ Едеса и близ монастиря святого великомученика в нем же жиинукини поснической житие Меху, боист столпник дивен, именем Теодосий, муж духовен, престарелый, вязче ста прозорливства дар дарут Бога приемый, к тому преподобный епископ Теодор часто прихождаше и беседуваше с ним, со искренним другом, и утешаемой от него бываше. Главо лошибу нему той. Не изнемогай служителю Господен в трудех твоих и днемници да ти тяжко бити Господни. во благое Тебе произойдут, ащи имнози от и ретик на тя злае, но ничто же успеют. Разорит Бо Господь, совети их и будут повеждени, посрамлени и прогнани от церковних дворов. Та словеса столнико възбыши се во време Свое, очасом речец се послежде. Сдежи глаголици о частих духовних епископових състопником беседах, в них же многое полезнее от столпника бях усказуемо. Единую поведа си е. Быстрече в граде се многими прежде и муж имени е Мадер, благороден и славен, имея богатство многое, яко же древли и управедны. Бяше же милости взелоку всем, творяешь ти и нескудно нищим и мунашеским обителем и прихождаше часто ко мне, глаголет столпник, и в духовных беседах поучаше ся. Имеше же супруго и триех детей, и бе муж праведен, незлобив, кроток, смирен, лет и млад, телом крепок. Той во един от дней ко мне, и ако же бяше приходити, и видихи го вельми прискорбна и печальна, и рекох к нему, «С кою си се прискорбени си духовно мне чадо?» Он же слезами себе облияв рече ко мне, «Наги зайдох из чрева матери му Наги отейти, во гроб, съм, от в гроб должене съм, ничто от временного го богатства и суетния слава и отнесу с собою. Глаголит Будавид, сокровищствует и невест, кому соберет, нежеснитет же с ним слава и го, оставят бо богатство свое. И невозможно быть инако. И апостол Глаголет, приходит образ мира си го. Еще же слъйшо и Христа спаса нашего яви вопиюща, а ще кто не отречет се всего имение своего, не может быть и мой ученик. И паки, и же не примет креста своего, и вслед мене не гредет, не сте ме бо Хошто о отче, вся оставите жену и чада и имения, любве ради Божия, и един му се Господу, от небытия в бытие при вече му мя. Тъй же даш мне благословение Твое отеческое, и хлеб един от келии Твоя я, и помоли се за мя. Пожелих си же аз, глаголет столпник, словеса го и рекох к нему. Добро е зрю намерение твое, но търпение велико е предлежит ти. Претерпеви и буду конца то спасет ся. Блюди оба очадо му е, да никако напоследок разкаеши ся. Лучше бо тебе е с не обещати ся, неже обещавшо се не совершити. А ще же совершиш блажен будеши, премини временна и навечна я. Он же рече, воля Господня да будет. Помолих се обо онем и хлеб дав, отпустих го. Он же, яко из темници от метежна го мира избежав, во Иерусалим дойде. И помолив тепле у гроба Христова, и вся света места целував, в лавру света го Савва и отиде, и прия чин иночески, и Атанасия вместо Адера преименован бъйст. И совершен инок бъйв, угоди Богу добре, и к нему представися. Честная же супружница Его го по отшествие, она го от нея зело плакаше се на многи дни, ръдающе о своем си родстве, вплаче же своем глагола шиаки пред лицеме го стоящи. О, Господине мой, Ти почтал си и си спасти душа Твою. Мне же оставили си дети Твоя, да видят си все видят с Бог и да судят между мною и Тобою. По довольном же времени в единно нощ предстае и в сонном видение муше я, сияя лицем светло в одежде бело и световидной и рече к ней. Престани плакати и вопити на мя. Се аз, дети моя, поемлю к себе, тъй же аж те же аз ще хощеш и почти се спасти душу твою. Яви се и мне, глаголет столпник, тем же образом он и му рече. В монастире блисте тебе сущим старейшия безмолница по да днех Господу отидет. Те же с обружницу му и вместото я вчини, да в келия он виноческом постничестве безмолвствует, да пребудет же при ней и у ней ще отруча, донде да же възрастет. будет бомоим стопан последовател и апостольска го во Иерусалиме престола преемник. Появление том в ден третий представи се в монастире оном старая безмолвница, також да и два чада жена я дерова изкончаше се. Менше е же отручал се живо, но и то больно бяше и имееше умрети. Матер же ово о мужа, ово же о смерти двоих чад ридающе я, Еще же и последния чадо близ кончине и суща бъйст в печали и тузе велицей, горко плачущи и от болезни на го сердца восклицающи. Та же, вземши на руки младенца, тече скоро към моему недостоинство, и в пути младенец на руках матерних умре, и недоумееше, че творити ти матер от великия печали. По случай же, или паче решти по Божие осмотрение, сред оно и нека я блудница. Я би е матер мере твоя отруча на руки блудници, положивши, сама повержи се на нозия я, молящи оно и со многими слезами да помоли се к Богу отручати. Блудница же удививши от отаково ме я прошени, изповедаше себе бъйти явно грешницу, многим беззаконим и нечистотам плотским повинною, не имущо и дързновение к Богу, ниже возрети на небо, ни уст к молитве отверсти смеющо Матер Жак изумленно от печали неуслабно моляше оною, емлющи се за я. Тогда блудница к востоку ставши, воздухну из глубины сердечния, и удари в перси своя, и облия се слезами, и нача молите се глаголющи. Не съм достойна, Господи, возрети и видети въйсото небесно и от множества грехов моих, ни нарицати име Твое пресвятое свето е моими. Обаче подоби се древни и блудници у ног Твоих плакавши Молюся, чоловіко, любві твоїй мо, і злей на нас ныне от благоутробія твого милосердя твоего. Она, и грешниця прощенья грехов своим просяще, аз же безчисленным беззаконіем моим прощенья просити не дерзаю, но у непорочному сим младенце молю, принуждай мою отця целомудренніє, рабій твоїй я. Животодавче всех всіх спасе, даруй живот отручати сему. Аште блаз я и о нем, коль ми паче ты от естества милостивсии и чоловеколюбив, любив, милосердствующий о суздании Своим. Так у грешнице оживе уживе утруча. Он го благоутробие Божія! Жену явно грешною, в сокрушенні сердечном и смиренном грехов своих исповедениям помолившоюся мулившуюся услыша. и молитъв радия е я мертвеца воскреси, Яко всевидец предведе и мевшето я великое покаяние и житие святое. Матер же, озревши от руча живо, радости изпълни се и хвалу воздаваше Богу. А грешница таково е чудо, удивися, и уже се, се зело и бъйст, яко безгласна, и повержа се ниц на землю, слезния строи от често сточащи. Так дивен ест в строение своем Бог, воскресив от руча, матер печально утеши, и блудницу к истиному покаянию привлече, и достойна го себе раба в служение приуготова. То бо воскрешен не отруча бъист потом патриарх Иерусалимски. Сим тако на пути деющим смотрех аз со столпа, глаголет столпник, и по Божие откровение зрех свет пресветел с небесе с и осявши грешницу молящо и ся, и умерше отруча и матер плачущо и, И пригласив ученика послах призвати обе жените с воскресшим младенцем. И пришедшим им, вопросих я же у них, и сказаше мне все подробно, же и Господь откры мне. Глаголаше же супружница Адерова, суд мне я е с честной отче, между мною и супругом моим, духовным же Твоим Сыном, Аз непорочним браком сочетавшиеся с Ним Трием чадом бейх матерь. Он же ни единого порока во Мне обрету отиде не вем каму. Плачущей и жемне много, и се в видение светло одеян деян глаголя. сяс поемлю младенци и к себе, те же аз ще хощеш и спаси душу свою. И поведението тому му мрошем не два чада, нейне же и последни го младенца хощет пояти, и убити печалио и жалостю душо мою. Аз ще обо по твоему повелению си е творит, то да судит Бог между мною и вами. Аз же рекох к ней, не буди печална чти, Не умрет Босей, Твой, но жив будет, и великия слави сподобится. же по совету супруга Твоего попицей о спасение души, Твоя Я, се готова Тебе, безмолвne Екели в монастире и жеблиз мене, по преставлении Богодни раби Христови в посничестве сустаревшие ся. Буди, месте, я наследница и житию подражательница. Сям ни не к ней изрекшу абие соизволи жена. моляше се же и грешница со слезами, е же бъй приято и ей бъйти в покаяние, и пречтено и света им постницам. И не во многих днех обе раздавши имение своя нищим, внедоша в монастир света постниц, и сотворише се инокини зело добродетельни, и во многих подвизех поработаше Богу и угодишето му в конец. Отруча же воскресше, във возраст пришедши, отейде в Палестину, И, в Лавре свята Гусавой, уведе, уведа, як отец его таму, в иночество, и тамо, в се пострижи си о Буйон виночеству, и отчою, келю отчую, в неипоснически лета довольна, и прослай го Гожить во всех отцех палестинских. И Божиим изволением возведен Бес на Патриаршеству Иерусалимскуе, в нем же седем лет добре церков Христову правиш и и житие своє непорочно сувершив к вечним обителям прейде. Сим повествуванием дивна го на гостолпника святител Христов Теодор ослади се попремного и приложи просити глаголя. Скажи мне, отче духовни, колико е след пребивание го на столпе сем и вся и ажи ожити Твоем, не скри предо мною, Господа, ради молютя. Старец же из глубины сердечния воздухнув и слезами очи свои изпълни в рече. Имены ради Господне и истинне ради любви всей я же скажу скажуте, о добрый словесный густадо Христова пастырю, Ты же сохранник в себе, никому же поведая, доне же Господь от життя сего отпустит мя. Аз в водни юности моей я отвергох все мира со старейшим моим братом, именем Йоанном, и три лета в монастыре работавшим, возжелахом безмолвного пустынного житья, и советом духовного отца нашего отидоху в пустыню, я же прилежит в Вавилону. И обрече пещера и недалече от себе отстоящия, безмолвствувах в них кижда особ пребывающи. И бе нам пища были и древесни и пустыни и плоды, в субботу же и в неделю купно бъйхом поющи и молящи ся. Вкусивши же обичния пустыния пищи, пак и кижду во свою отхождахом пещеру на едине прилежащи молитви и богомыслио. Ек же по постейни хождахов, не соединяхом се с собою, но киж до особ себе хождаше. Ангел же Господен часто приходя, кое гожда го от нас посещаше и утешаше. И бъист во един от дней по постейни разно нам ходящим и зелия собирающим, озрех аз отдалече брата му и го шеча, и внеза с удивление ми, же мало постояв знаменем крест му гради себе, и прескочи место е, же пред ним бе аки некие сети и бежа скоро в вертеп свой. Удивих се зельному аз и борзому му бежанию братню, и дох до места она го видите, кой зло брат мой зрев бежа. И пришед, видех громадо злата просъйпана, и сотворив молитво и снем мантию, собрах в ню просъйпано е злато, и едва возмогох донести в пещеро мою. Не поведах о том брату, Посеми дох в град и купих дом добър, твердо огражденный, внутри муж храменный изрядный и воду чисто, и создав церковь, и устроив монастырь, собрав монахов 40, создах же и страну и больницу в упокоение страним и недогоющим, и купих села и притяжание, и, вся довольно уредив обретох мужа правителя доброго и поставих его игумина монастырю тому. Остася же от всего строения монастирского две тысячи излатец. Тыси, что обо вручив игумену монастирских ради потреб, а тыси, що раздах ништем, нединеси безлатиці оставив. та же цілував игумене братью, возвратихся паке в пустыню взыскати брата моего. Грядущо же мне по пустыні, внедевой сукуми помисъл в серце мое, як брат мой обретен на злату златом невозможе добра устроїти, а з живее и богогодне соверших делу. Сице помишляя, приближих се к оному месту и да живе брат не и не престаях мя тя се помисля ми, себе паче она го предлагая. И се срети ангел, и же изперва посещаше мя, и возрев на мя грозни ми очи с ярости урече. Под щот ще славише си, горда ми помисли, и возносише се пред братом твоим. Глаголю ти истину – Яко весь труд Твой го времени, здание и монастирское струение, и вся я же отворила си, не сравняются ни к единму прескучило брата Твоего, им же обретению злата громаду прескучи. Не златово прескучи, но пропаст велиу между богатими лазарем твердивши се леккими прелете крилами, и ле лоно ждете го. Он бо почита се угодити Богу, же человеку. без всяка глобо разсуждение въйши е с пред Богом брат твой, тъй же она го в меру никак же достигнеше, а ще и високоумием хвалише се лучи и бъйти. И того ради не узреши лица его во вся дни живота твой го, ни моего лице зрения получиши, даже многими слезами у милости виши Бога. То рек ангел, не видим бъйстото чест му их. Аз же почтав се дойдох до вертепа брат него и не видях в нем брата моего Иоанна. Йоанна. Воздвиг же глаз мой, начах плакать и рыдать и донде же не ставо мне крепость тут плача. В таковом рыдании, прибывшем мне седем дней, слышах глас ангела ко мне глаголища, подобает тебе идти к Ойдесу граду, и, и там, у близ церкви святого Георгия, взойти на столб и в покаянии пребывать, и донде же милости в Господь Тебе будет. обо Бой с пустыни плачесе и пришед сде, взйдох на столб сей. И прибыг 49 лет, буряся со многими помыслами, находящими на меня яко облак темни, и скорбь некая е неутешимая Мое сердце исполняше. В 50 же лето, в вечер субботний, позден, свет сладок Гусья в сердце Моем, и помыслов разгна облак, и прибых всю ночь без сна, в умилении сердце моляся, и слезами утешительными себя урушая. Наставши же дню недельну, и третьему часу бывшу, И поюш у мне обычные часа то гоп селмупени, внезапно представ Ангел Глаголя. Мир ти и спасение, аз же, все сердцем, подох на землю и со слезами рекох, почто отвергъл меси от лица Твоего, и от брата Моего разлучил Меси, и сележу многими удержим напастми. Ангел жеми, за руку в устави и рече кумневой сукуми ради Твоего, и ако в помисле Твоему не чужили и брата Своего, отступих от учества Твоих. Но не отнюдь оставихтя, Тя, ибо невидимо пребейвах с Тя, як уже повелем не Бог. Ныне же в Усмирение Твоем поминуте Господь, и посламе быть яве с Тобою в днешнем веце и в будущем. И дається ти благодать от Бога имейте прозорливство, еже и праведні и грешния, да о праведник веселише ся, о грешник же молишеся, яко да обратяте от грехов Своих покаянию. Жив же есть, и брат Твой, и всегда за Тяко Господу молится, узреши же его в безсмертной жизни. Се я же умне, сказах о святой архиерею Божий, вопросивши же святому Теодору, как праведни и грешни видят. Глагола Столпник А ще мимо сие место гредет муж праведен и боящи се Бога, то вижду благодать Божио над ним сияющою, и ангели свети и пресветли и по обоим странам шествуют с ним, беси же издалече грядут, не смеющи к нему приближитись се а ще же грешен човек минует мя, то виждо полчище бесов окрест и го ликующих. Ангел же издалече последует сето и печало я е у погибели грешна го. Ек да же беси хотят погубити човека того, аби ангел с огненем оружием притек отгонитих. от гони тих. От си си преподобного душе полезних преподобна стопника св. епископ Теодор многою духовною радост в серце прием, Вельми благодаряше Бога, яко такова го мужа, угодника Господня, богодухновенна и прозорлива отца, в пастве своя и обрести сподоби ся. И от того време не часто к нему на посещение прихождаше и в духовних с ним беседах упражняше ся. Пасущо добре святому Теодоро Христово стадо и умножившие се и изтребите чтащо изпълнише се гнева и ярости еретичествующих сердца и наявно и в И собравши се во множестве своем, совещаше се вооружени на ети на церков в некое празненство во време соборного пения и поразити пастиря и разпудити овци, но ничто же успеше ако се на них писанию, помыслише совети их же невозмогут составити. Или жди Бог стремляхуся с сувещанной злобою к церкви, сила Божия возбраняше им, овогда руки ему терпневаху, овогда же пламен огненный из церкви в сретени им исшед, прогоняше их, недоумевающиеся силу обо, что сутворите, в другую кознь превратишься. Градудержатели страны Туя и же бяхуа гарины, под персидскую бо областю уже де бяше, Мздою Руси их наполнивши на устише на церковь Божию и на святаго Архиерея, и утяше многое от притяжаний церковних, села, Нивы, Винограда и прочее вся, ню уже дому Архиревову и притчту церковному бепрепитанию и прочим правоверним творяхо немалые в имениях их узловлений и насилия, а наипачим анихеи и же богатство изубилоху. Нужду належаше святителю Теодору и Тиву Вавилон к царю персидскому, мавия нарицаемо му, и жебе по Адримелехе, молите до го от църковно и обиде, праведна го суда просити. И иде первия к преподобному Столпнику, ищущи от него полезна го совета. Столпник же похвали намерение го, і прорече имевше я ему бъйти, и ако пут и го будит благословен. Не то, че обо вся церкві потребна я добре управит, но и царя ко Христово й обрати двери. Советував же ему взыскать брата Его Йоанна в вышних странах Вавилона в пустыне пребывающей и написав к брату своему посланию от себе. Святитель же, целовав столпника в епископе у Возвратисья и не по многих днях уготовился на путешествие, и довольно к Богу устадо своими себе помолився, пойде в предлежащий ему путь. Достиг же Вавилона, приде к церкви християнстей, и митрополиту му яви себе. Митрополит же с радостью приясвята у Теодора и любезно упокоил Его Себе, Ек даже в вина и к даже вины пришествия Его вопроси, сказал святому Теодору подробно вся эретические злобные суветы и восстания, и расхищения притяжаний церковных и страдания правоверных и скорби. Прилучися же тогда быть у Митрополита двум царевым мужем, от них же бе один старейшина писцов царских, а другий старейшина врачев. оба християне правоверни. Ти с митрополитом слъйше ще поведае от епископа, соболезнувах от му сърце и своими. И веляше митрополит тем царевим мужем да възпомянат цари о че епископе епископ деском. Они же отвещаше, днес на и не време възпоменути, понеже цар тяш се не и очи го от болезни помрачише ся, сотворившим ся вредам на обоих и го еще же и в печени хръжения страждет, и мним, яко болезен си я и ест смертна я. Кто обо най не смеят е му поминути о коем деле? И глагола к ним св. Теодор, «Кто вест о Господи и мои? А ще му его ради смирение и изцелите го Господи». Они же рекоше ему, «А ще изкусени си во врачевстве, или от Бога имаш и благодать, то време си е благопотребно ти ест, да твоя прошение от опи получиши». Вутри же старейшина врачев к царю вшед обычнее совершаше целения, и воспомину ему о епископе из Идеси пришедшим, яко искусен ест во врачебной хитрости. Цар же аби повеле призвати его. Иде епископ к царю моляше се и пояше в себе псалом Давидов, живъй в помощи въишни го и прочая. Вше чужа ему в ложницу цареву, боляй цар, едва глаголът и моги немощна гласом рече – а ще можеш, йо епископе, по мне люте болезно юшто, и близ смерти сушто. Светител же Христов очи сердечния Богу возвети и владейко Христа скоро го врача, с веро и йо, в помощ призвав, повеле принести сосуд чист и водо чисто. Имееше же с собою перст от живоприемного Христова гроба, ту обо перст водой разтворив, част повеле изпити царю, Оставшиеся же частью помазаем главу, и чело, и вежды, и очи, и серце, и плещи, и повелим молчанию убытии, да уснет мало царь. Сие святые сотворив отиде в гостиницу, а боляю сносном сладким, и в час спания Го отступит от Него всякая е болезнь, и от дверей смертных благодати у Христовою и молитвами святого Епископа Теодора возвращен Воспринув Воспринувши Цар от сна, Už ти себе всего совершенно beiti здрава. и очей светло смотряше, и удивляше се велими толей скорому и нечайному от недуга во все целое здравие пременению, и радости вели е изпълни все, аби е повеле призвати добро го врача епископа святаго, и много е ему творяше благодарение, и великою ему е почесть с любовью воздаваше. Святей же повеле царю прияти пищу, jede царь, и пи здраво, аки ни коли же болевай. В утри же ден созвав вся своя старейшие вельможи и зайде светло на позорищно место и на високом седе престоле, показуя всем себе бъйти здрава. И все множество радуваше се о здрави и царевом. И сотвори царев в той ден пир велик всем вельможам. И градоначалникъм, и воям, и всему обще народу, и все пирующи веселяхо ся. Света го же Теодора епископа пред всеми почте, и дарами великими удари и нарицаше го свето му чест своих. В трети же ден призвав и го к себе цар с великою честью рече, «Кая е ест вина, человече Божий, свете очам моим, им, твой го сде пришествие, скажи ми, или като требаш от му власти, вся будути. ти». Тогда святитель Христов Теодор начен, сказуваше подробно царю вся от еретиков, де е церкви свете и правоверни в християном обиде, грабления, озлобления, напасти и утеснения. И аби е цар повеле написати к държателям Киликии и Сирии и Месопотамии, да вся притежание църковния възвратят и десте и церкви вскоре, и обиди християном сотворения да отмстят праведним судом, глаголими е же еретики да приложат се к Соборной церкви. А ще же не восхотят, То манихеум языки резати, несторяни же, иефтихияны, и из града изгнати, и сонмище их до основания разорити. Таковому повелению цареву написано бывшую рече цар к святому. «Те от, отче сде с нами до време не пребуди, аз же послю воєводу от лица Моего, да всячески исполнит повеленное. После же Ты с Ним некие от учеников Твоих, и не же Чисом же Пицеисе прочее, сябу будут пожеланию Твоему. Итак, послан Бойсту царя воевода, от епископа же три клирика и вскоре до Эдеса вся по повелению царскому строише добрые. Гимнозиу Теретиков царского убоявшийся прищение к правоверним приложищеся, а и ние в злобе свои, непременно прибывшие раны и изгнания под'яша. Прибоевая святий епископ Теодор в Вавилоне, часто к царю призываемый яко врач. К нему же входя и исходя сеявше помалу семена словез Божиих, и отта на добрую серце царева землю, и начинавши цару часті просвещатися істине и познанием. Таже святитель Молит Царя, а да повели Му на немногие дні зиті в пустыню, иже е взискать извещено себе пустыну жителя. И, повелевши царю, и зийде з двумя учениками своими, и шед от града яку за сто попришт Богу наставляющу, обрете преподобного Йоанна. брата Столпникова в пустыне, в непроходимом месте, в темном вертепе живуща, и жив и всретени епископа изшед, презиваше по имени святителя и ученики его. И сотворивше молитво, и друг друга целувавше, седоша и духовними беседами наслаждахуся. ся. Беже преподобни Йоанн по всему подобен брату своему Теодосио Стопнику. И, моли святителя, да вертепего божественною, совершить литургию и причастите Го пречистих тайн тела и крови Христовой. И сотвори епископ желанию Его, литургиса и причисти Его. Поприятие же святого причащения пустыни весь исполнится радости духовнее и представить трапезу пустынную, дивние некие сладости исполненную, и вкусивше, благодарише Бога, и паки в беседах духовных упражнях Уся. и рече старецки епископу, «Где ест отче писание, еже ко мне брат мой столпник?» Почудив се же епископ прозорливство старчо, рече к нему, «Кто възвести тебе, Авво, и ако аз имам писание, брата вой го к тебе?» Отвеща преподобни старец. Вон же час послание написано бяше, в той час и прочтено ми бъист, и аби е на той же хартии и созади възписа се к брату. Изем же епископ из влагалища запечатлено писание, От Даваши пустинику, но той веляше виляши епископу отрешите печати прочести. Епископ же отрешив и прочет, обрете на другой стране восписание сивое. Иоанн, в виноцих, от пещер Вавилонских Теодосиустопнику Сирия, присному брату моему, Господи, радовати. Прочтох Твое Писание, купнув Ник написано бысть, и то же часа восписах к тебе. а ще бой далече друг от друга те ли се отстоим, но дух мой неотступен от тебе пребайвает, и аже тебе от Бога откровена байвает, сия и неведома ведома суть. Или каже написали си о святом епископе, та вся добре смотрением Божиим устрояюця, церков света и умножаеця, еретица и посрамляюця и изгоняця, неверни цар с просвещением му чест телесних, купно и душевними просвещаеця. Здравствуй, о Господе, брате и умне, владеко Христа, моли, да в жизен грядущо изподобим се друг друга зрети и пребайвати неразлучно. Таково чудесно е възписание епископ со удивлением прочет, възпомено Авакума, из юдеи в Вавилон к Даниилу, ангелом възхищена бъивша и паки е из Вавилона в един час в юдею възвръщена, и рече в себе. Всесильний Бог сотвори и древлето чудо, силен бяше и най-неподобно тому сотворити – дивен бо ест во святых своих. Прибыз же святый епископ преподобного пустынника о на годени ночь, и во утре по совершении молитвы целовав его, возвратися к Вавилону, і яви себе царю и рече ему царь. Хотел би их, о отче, никогда же отлучити се от тебе в нынешнем житті і в будущем. Неизречение бо любве союзом связа се душа моя з тобою. Отвещай епископ. Виждо двери между мною и тобою отверсти, аз обо не изхуждо вне, тъй же ко мне внутре не входиши. Ех, даже затворят се двери, разлучим се от себе и осем велими ми болезно е душа. Цар же рече, что с двери и что их затворение, молю те, скажи мне да разумею. Тогда святители зем из недра своих свято Евангелие рече. Се, о, царь есть дверь, водящие к Спасению и к неразлучному з Богом и со святыми Его пребыванию. Иначе, прочитавши Твоему Святое Евангелие на едине в храмі Не внутренней, толкуя Языком Сирским и Цар же, с увниманием послушая, разпалаше се душею к Божественному желанию и се сердцем. Бях уже с царем три вернейшие Его Отроки, із Аравії. И ти, послушающе Евангелия света го во умиление прихождахо и прибейше до вечера внемлюще святому Евангелию. му Евангелио. же от всех дел и молв упразнився, паки и святителя к себе призва, аки врачевати се от него хотяй. Воистино бо приемляше врачевство души своей. И пак и весь ден той внимателно слушаше сказание евангелискаво и поучение Спасителева, и верува во Христа он и три вернейшие го от руки. И повеле им, святители, приуготовляйте се ко святому крещению, заповедав пост и научив их, како молите се к Богу, и написаем их языком Три светое и Отче наш. И нея молитви, еще же символ святе вера и е жест, веро и владина Бога, вся же сия бяхо в тайне, да неизвестна буду царъцином. Бояше се бо царвостание их на себе. И прихождаше епископ к царю повсядния, ако врач, и особи поучаше го. И с ним трих отруков у таинствах святое вере. И по малом времени крестив тайне царя и утруков и нарече имя царю Иоанн, и совершив святую литургию в ложнице Царевой, причастину в Укреште божественных тайн и крови Христовой, и бейс радость велия Царю и святителю Итрием Утруком. Возрадуваше се же и свети ангели о обращение грешничем, и совершаше се во внутренне и палате царево и ликувание духовно духовное, с ликовствующим и небесним силам. Но вопросвещение же цар Иоанн, имея пред умними очеса и своими искупителя рода человеческа го Христа и Исуса на кресте пострадавша, возжела зело и мети некою част от честна го древа животворяща го креста Господня, на нем же Господь наш пригвожден бъйсти. А понеже во Иерусалиме уже не бе кресно это древо, греческими царями оттудо прежде взяси и в царь град при Несеся, то нужда нужно быть святителю Христову Теодору послано быть к царю граду, с молительным писанием царевым, еже бе написано Сице. Пре и благочестивому самодержцу Греческого царства Михаилу Царю, с благочестивою и Богомодрою матерью Теодорою, Йоанн Цар Персидский, о Господе радуватися! Благодарю преблага го Бога, избавившего го ми от прелести и наставившего в познание истина и света го Евангелия и во изповедение християнския вери. Молю же благочестие ваше царское, да даруете мне част от животворяща го го древа кресна го, на нем же Христос мой разпяция, и мети бо то хощо в защищение мне. С такова им писание ми дари велики цар персидски посла царю греческому руками света го епископа Теодора. Он же до царя града душе и послание дари царю отдав, прият бы из царя и от святейшего патриарха. Прилучися же в то время матери царевой Теодоре болети учи, и не се бельмо на очисех и помрача се зраки Я. Святитель же Христов перст от гроба Господне с чистою водою смесив, помаза очи я, я и исцеленную, не точу же царице, но и прочим недужным многим подаваше здравие. Цар же повеля в крестохранителницу злато, камени и многоценними бисерами украшено, вложи в част от чеснаго древа животворяща го креста Господня и възписах царю Персидскому сице. Михаил, во Христа Бога благочестно веруяй, самодержец всем греком, Йоанно возлюблено му кротости наше и царю Персидскому, Господе, радуватися. ти ся. Прияхам твое послание, всяка го благочестие изпълнено е, и вельми ми и благодарим Бога, Извечего го ти от тма и в чудни свети го, и в наследие вечни жизни и царства. Се наи не на не Исмайлов, и чадо Сарино, а не Агарино сотворил сеси. Е си. Блажим твой разум, яко истинна го царя познала си. Пребайвай оба до конца в вере Христовой и в заповедих Его. го. Прошение же твое изпълняем радостно, да бъде ти честно и животворяща го креста древо в защищение от всех видимих и невидимих врагов и в блаженно упование будущия жизни. Таково писание к персидскому царю гречески цар святому Теодору епископу Едескому с частью животворяща го крест на го древа, е щеже и икон спасителя во вручив и много ударив отпусти с миром. Возвръщая се же святителек пославши му его, в паство свою и в стольни град Едес, И возвесели попремного стадо словесних увец Христовых и любезного столбника преподобного Тодосия посети, и немного войдес и умедлив, к Вавилону пойде, всюду же в пути чудесно целяше всеки в людях болезни, ово возложением животворящих крестного древа и персти гроба Господня, ово же своими святыми молитвами. И даже приеде к царю Йоанну, го Той с неизреченной радости. И поклони се до земли крестному древу и Спасителеву иконы, и лобойзаоние с радостными слезами и вложницей Своей постави, устроив своими руками пред Той святейню лампаду неугасимою и Писание греческого царя с великою прочте любовью. Медлежду святому Теодору Вавилонии и исцеление благодати Христову и творящо, и прогонящу бесию человек, радувахо се зело христиане, сраценижи и жиды, завистью велию и стевахо. Бе в тех един жидовин старейши на собору еврейскому и учител закона их. Той на усти вельмож персидских и сирацинских глаголът и царю, да повелит бъйти соборному християнам с евреи прени о вере. Веди же цари, ако раби Христови не будат повеждени, со изволи желанию их. И оставлен бъйст ден на прени и собра народ мног, перси, сирацини, жидъй и християне. Прииде же и цар со всем синклитом на собор той. И на Židovski zakonučitel за всех жидов своих един против христианских учителей и святителей, Митрополита Вавилонского и Епископа Бяше го. Бяше жидовин Той велеречив и разуме своем гордяйся. Игда начан неотписание глагола Тину худай нека речение бледь и многое хульне на Христа Господа нашего скверными своими усты вели велегласно произносяше – Тогда св. Теодор божественния ревности и си и рукою помав, да бъй било мълчание, рече к жидобино. Аз ще бъй что от Моисеева законоположения и от иных святъих пророков предложила си нам, отвещали ли бъй тебе. Но понеже на холение и лжеслови отверзла си велеречева е твоя уста и не еже же пророци и провещаша, но еже же отец твой сатана тебе сказует, то вслух всем глаголеш и сын и диявуль, изпълнен не всякия злоба и неправда, убо твоего много го хульна го и лъжива го велеречия едино Давидско е глаголю вещание. Немай да бъдат уснелисти или я, ще на го беззаконие, гордение и уничижение. Яби е той велеречива и жидовин бъйст безгласен, и хульния го язик связа се тою, и ничтожи му жаше провещати. В той час посрамише се юдеи, а християне възвеселише Персижи срацени вельми удивиши се и радоваши се духом цар яко одолеше християне и славиши се сила Иисуса Христова. Та же повеле цар оного законоучителя жидовскаго немотою от Бога пороженного, жилами скотскими бити нещадно, и темниці затворити. Також де и прочие начални жидеи бини е быше вельми, и с безчестием и укоризнеми от собора оного изгнани. Потрех же днех жидовинои и же вевержен бъйст в темницу не моги язъйком глаголът и написа на моление ко святому епископу Теодору, милости прося и християнин бъйти обещая ся. же цари от том известив, изведе жидовина из темницы и припадаше жидовин к ногам светителя въим, по рук прося крещения. Язъйк бойго нем Огласив у Бойго епископ, ек дав купел в купель святого крещения введе и имя пресвятея троица и над ним призва, аби разреши се от немотствование язъйки го, и нача гласно прославляти Отца Исъйна, и сына и Света го Духа. И изповедаше яко Иисус Христос воистинно е Сын Бога живаго, законом и пророки проповедан И тако жидовин сотвори се християнином, наречено же бе ему во светом крещение имя Самон. На него же смотрящи и друзи от жидов прияше светою веру и крестише ся також де и от персов и сръца и нози веруваше во Христа, но в тайне соблюдахо веру своя, боящи се судеи и властители и рода своего, да не будут от них казними. По сих немногим днем минувшим, восхоте святей и Теодор и тик по Йоанну преподобному, и возвести осем царю. И рече Царь, хотел бы и аз видите того годника Божия и глаголов его го слъйшати. Отвеща святей, добро е с желание Твое. а ще бото го узреши, много имаше пользувати си от него. Велими бо духовен ест муж и прозорливства дар имат, и возвестит ти будущея, яко настоящея. Так совещаше се оба купно и тик пустейнику, и сотвори се цар яко на лов гредай, и хотя и некият ни умедлите, дивия по пустейни ловя звери. И зайде обо со множеством слуги воев, имея с собою епископа, яко врача не отступна го и прохождаху горы и дебри пустыния, и многу ловитво получиша. И даже же приближаху се оному месту, и деже пустыник в пещере пребиваше, Расла цар слуги и вои своя надесною, і на десную и на страну, искати диви их зверей, сам же в малой уста си дружини. Та же ближа е пришедши, и тех остави, то, че упоят собою три ония вернишия и купно просвещени от руки святитель поят ученика своего Василия и же потом бейся Господь, и пойдоше к святому Пустыннику. Преподобний же Иоанн Духом проведе пришествие к Нему цареву и Епископову и зайдет в сретение им, нося в руках огн и тимьям, и поклонись им, и целовав их в вертеп свой, и седжи беседу воху И глаголы царю пустынник. пустыник. Блажены царю, яко убежав тмый сподобился если бы идти сын света. Блаженни си яку утринув в суетные и я возлюбили возлюбились и истину вводящую тя в живот. Блаженни сияку мученическим венцем мнимаше венчан байти, и вместо земнаго, временного царства, получищи небесное, вечное со Христом царствование. Слава Богу, в Троице единому, яко възведете от рова страсте и от скверн глубины, и постави на каменни нози Твои, и исправи ступи Твоя, и вложи в уста Твоя песен нову. Посем преподобний старец предложи пришечим пустынную пищу и представи воду и вкусивше благодарише Бога. И глагола Царь. Поистине яко якунику даже во вся дни царствование моего, сити усладисе брашнее питьемуему гуртании, яку же днес сие. Воистин, отче Духовный, Ты еси царь, аз женище у Бог. И глагола старец, Дасти, Господь вскоре истинное получить царство. Jakunishome positiviti посетити пришелесі. И даєше цар старцу множество злата, но той не прия рек. В пустени жители створебно е злато, раздаш двоградесі си е нищи, ми приймеш історіцію на небесех. И чудяше се цар житюровно ангелному преподобнову старца, Его же подовольну и беседе, же благословенни жимолитов то Господобивши се от Идоша, и се с услугами и воями в во возвратише зе. и глаголаше цар к святому Теодору. Колика е благодарение, воздавати тебе дължен не съм отче, ако сподобил ми е си видите чоловека воистино небесна го, е го же нес достойн вес мир. По всех влечаше доброго го пастиря нужда го стада. Бояше се, бо да никако без него пак е и внидут и до волци и тяжци и повредят словесни овци. Моли обо царя да отпустите го во Едес. Цар же прослезив се рече, по твоем отшестви, отче, не се долго в живих прибавати, нехощо нехо и богочтец бъйте, ниже в тайни християнин нарицати ся. Иди обо миром во своя, же с собою и честно е животворяща го креста Господне древо, да не будят покончени мои ногами неверних попрано. А ще же по сем лет услъщиш ми в жива их суща, пак и прииди, посети мя, и честно е сие древо принеси, И к даже же скунчавшись миувеси, то у упокоении души моей я помулись я. Да даже царь святому епископу Теодору множеству и серебра и всяких драгоценных вещей, ово на украшении Божьих церквей, ово же на раздаянии ништями у Богим, и, и целувавше друг друга со многими слезами разлучившись, Отходя же святитель в путь свой, уставив Вавилоне единого слуг видите, что имать быть и пунем. и отшед из Вавилона, к своим овцам войде с благополучно прииде. По отшествие света го Теодора во своя, мало време минувшо, благоверният цар Йоанн в Вавилоне тепло и юже в тайне ко Христу имееше веро и любов, не хотя боле е под спудом крети, но яве всему миру самим делом показати изволяя, призвак себе всех своих князей и воевод, и градоправителей и глагола к ним. Тайно Божио хощурещи вам, In niktože, da bodo nevero in slovesem mu jim. Odkroveno mnenje je od Boga, in če približi se končina življenja mojega, in ne pomogih dneh, odejti imam od življenjskih ja. Povelevaj, Ubo, vam, da na uri je so vsem narodom, sobereti se, ko mne na pole. Ime mesto na rek, Zavedbo mojho, što zavestati vam. To rek, odpusti jih pečalnih. In povele, prebednikom v opiti po gradu, da ves narod jutro na ono je pole soberetsi. Сам же всю нощ прибыйств в молитвах и зелорану призвание труполито исказаемо намерение Свое, и моли его да совершит Божественную литургию во внутренней молитвенной храмине. и, боившую служению, причастися от святителевых рук Божественных тайн тела и крови Христовой многим умилением, и ударив святителям многоценными дарами, отпусти Его. Та же седи на коня в Царском светлом одеянии, и изый из града со славою на нареченное поле, На нем же уже безчислено е народа множество с обрасия. Персии, Исмайлтяни, и християни, и все начальники и властители. Оготовано же бъйст место високо и престол на нем царски поставлен, да всеми цар видимо и будет. Чудяхо се же вси в соборе том и друг друга вопрошаше. Что си е хощет И кая е будет беседа царева? пришед же цар седе на престоле своем и мало посиде в повеле мълчани обайти. Та же с престола в начав нача гласом глаголът и «Слышите, Слъйшите перси, вси и агарене, и житъй, и избранни люди християнсти. Аз християни не съм, имя мне Йоанн, верою во Отца и Съйна и Святаго Духа, в трисоставно е существо Божества. І не е во правия вери нест в поднебесни токму та едина. И понеже Господь мой Ісус Христос рече в Евангелие, всяки же изповест ме пред человеки, изповеме го и аз пред Отцем му им иже на небесех, се обо изповедуя го пред небом и землею, пред ангели и человеки. Сия рек, изят из недр своих злата и крест, камен им драгоценни му крашен и воздвижат той във въйсото руками да вси видят. Та же огради Себе крестом зря к востоку и поклонився до земли Луба и крест Глаголя. Кресту Твоему поклоняюся Христе чесному, и Тебе знаю Бога и Спаса Мойго, и Тебе славу восилаю с обезначальним Твоим Отцем, и с Пресвятыми и благими, животворящим Твоим Духом во веки. Амин. Вся, услышавший Всю, се и стоя Шакинеми. Даже князь и войводы, и с прочими властители ярости, се кликнуша, Да убиен бъде трогател вери и нашия. И нападче на царя, мечи и купи много язвеше го и убише. Убише же с ними трех верних отроков, име Христово изповедавших. И така мученически сконча се благоверни цар Йоанн с тремя отроки своими в Вавилоне, месеца Майя в трети ден. Тогда вси християне, видевши бывше, обояше се гнева Агаренска го и бежавши от позорища, крияхо тело же царско е повержено бъйс на поли том без погребения. И в пришечуя нощ ще яви се святей страстотърпят старейшинам и властителем со многим прещением глаголя. Вскоре дадите тело мое митрополиту митрополито да погребе тоное, е, а ще ли ни, то всех вас аби е погублю. Възпренувши же от сна и рано собравши се, друг друго поведах увиденно и бъйшо ужасни. И би е послаше к митрополиту християнско повелевающе да возмет тело царево и погребет той. Митрополит же вскоре шед, взя мученическое света го царя Йоанна тело и с ним телеса света их триех от руков его, и принесе он в церков и погребе честно в купе. Бойвахо же чудеса от гроба их, много е поподавахо се всяким болезним изцеления, я же не то чу християни, християне, но и не получахо, и к християнсте и преклоняхо се вере тую же нощ по убиении своим святей цар Йоанн яви се се святому епископу Теодору в видени, одеен в белою одежду, светом неизречен блистающуюся и венец и на главе пречуден. Его же красота нест възможно езико зайко изрещи и глаголу епископу. Все отче, прославиме Христос Господь славою многою и к мученическому лико пречтемя. Вчера бо изповедах Святое имя Его пред семи. и обиен бъих от персов и сръцин, и изшед, душа моя из темница и телесния получи благая, проповеданная на я мне тобою. Благословени си тъй от Бога, яко ако худата й сотворил си и си моему спасенио, и се молю се обще му владейци да повелит тебе прийти ко мне скоро, яко да вкупе наслаждаем се блажение жизни в благодати пресвятая Тройцей. Возпринув же от сна святий Епископ Теодор, к преподобному Теодосию Столтнику и сказа бывшее Ему видение. И извество Ваше Стопник, истинно е то бити, и и Ему Отом откровено бист от Бога. Понеже некиих приде из Вавилона слуга и же бе там оставлен, и возвести Святому Епископу все действо подробно, как благоверный царь Иоанн стремя руки за Христа пострада. И радуваше се святие Теодор Духум, Благодаря Бога, яко труд те го не въдще но толь красен плод принесе в небесно и царство. Посем немного му времени минувшо, виде столпник во откровение и брата своего, преподобна го Йоанна пустейни, како Господа отшеча, и възвести то святителю. Та же и сам столпник преподобни и теодосие, мало поболев, представи и погребе го святител в церкви света го великомученика Георгия в монастире света их постниц. Минувшим же трием летом по убиение света го царя Йоанна, яви се той страстотерпец паки святому Теодору подобием перваго явление и рече «Греди, отче любезни, зоветите Христос! Изволи бо да оба купно живем в царствие го и сладка го света и е го насищаем От сего видения святител Христов Теодор позна приближившия си ему к Богу отшествие. Вся обояжа от церкви деско и о правоверних людях, добре управив, Благословение же сам Словесним дав, остави паство свою и отойди в Иерусалим, и, поклонив все живоприемному Христову гробу, прийде в Лавру Свята Госавой, в ней же изначало иночество и в прежнюю свою учебническую Вселиси Келью. И прибыв в ней три недели, кубителем преселися, в руце Богу предав Святую Свою душу месяце июля в девятый день. И пришед святейши Патриархи Иерусалимские с Епископы, многотрудную угодника Божие телу в той же лавре погребе честно, славящи Отца и Сына и Святаго го Духа, единого в Троице Бога и Можии от нас, грешних, будь чест, слава, поклонение и благодарение, ныни не и е присно, и во веки веков. Амин. Конец жития, СВЯТАГО Теодора Епископа и